Добрый день, уважаемые посетители интернет-магазина Душком.ua. Сегодня мы снимаем очередной ролик про душевой бокс Atlantis. Эта модель, которая стоит перед вами, это Atlantis AKL 100 пт Как вы видите, эта модель выполнена из каленого белого стекла, каплевидного, как его называют, что означает снаружи оно шуршавое, изнутри оно гладкое. Задние стенки выполнены из молочного стекла. Почему я именно акцентировал в первую очередь на цвет? поскольку есть точно такая же модель в черном исполнении. Задняя стенка так же сама, она непрозрачная, выполнена в черном цвете, а передняя она, скажем так, тонированная, то есть человек будет, человека будет видно, когда он будет находиться в боксе. Этот бокс выполнен в размерах 100 на 100, высота 2,15. Есть же модель еще АКЛ-90ПТ, которая так же сама там, в размерах она отличается размерами 90 на 90 10215 15 и она есть в белом и черном цвете что касается э, поддона поддон здесь э, выполнен из акрила под э, поддоном э, есть лист ОСБ и металлический каркас который обшит э, э, стекловолокном э, сам поддон позволяет нам выдерживать нагрузку больше чем 350 килограмм в поставку поддона входит еще сифон системы клик -клак. В самом боксе, как мы можем увидеть, есть полочка для всех аксессуаров, зеркало. Ну и уже все, что относится к смесителю с приключением режима. Тут есть гидромассаж на 6 форсунок. Ручной душ, который есть на душевой стоечке. То есть он ездит по любой высоте, которая вам необходима, или регулируется уровень наклона. Так же самое есть, как и в любом душевом боксе, тропический душ. Тут так же самое, как вы видите, есть культ управления, с которого включается вытяжка, подсветка, радио, регулируются волны и, соответственно, звук. Вытяжку вы можете поставить или колонки уже в зависимости, как вам будет удобно, либо слева, либо справа, то есть это не проблема. Подсветка тут заключается в одной лампочке небольшой. Ну, что можно сказать про этот бокс еще? Здесь, как видно, двойной ролик сверху, внизу одинарный. Но одинарный внизу сделан из-за того, что вся нагрузка идет на верхний ролик. Внизу это, скажем так, это только направляющий, поэтому он особо нагрузки никакой не несет. Что еще заметно в этом боксе? В этом боксе все профиля выполнены с алюминия, имеют цвет матовый, то есть не блестящий, не хромированный. Как бы, вроде бы в этом видеоролике все озвучил. Если вдруг у вас возникли какие-то дополнительные вопросы, вы, как всегда, можете позвонить нам, наши менеджеры максимально быстро постараться ответить на те или иные вопросы. Поэтому хорошего вам дня, хороших покупок.